Зараз приймається на озброєння, які також приймаються, виходячи з вимог, заміняється спеціальний об'єкт, які поточки, але станції. Снайперські комплекси, які також в минулому році вже поначалі вступають на озброєння. Чешетка, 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 чешетка. На ферме, да, у нас То, что вы увидите сегодня, это результат тяжелого труда на всего лишь трех недель. То, что мы можем увидеть через несколько месяцев, вы можете себе только представить после того, как вы увидите то, чего результаты ребята добились за три недели. И они добились новых. Это люди, которые пришли сюда э, с разной стратегией, с разной опыт, абсолютно разнообразные. Все они прошли АТО, многие прошли АТО, э, но они не знали, абсолютно не умели двигаться, они не умели работать слаженно, они не умели правильно э, атаковать, они не умели эффективно строить. Сегодня вы увидите, чему они научились. Можно сказать, что мы занимались э, две с половиной недели, то, что мы достигли, это, ну, как невероятно, благодаря тому, что был отбор. Да, я первый раз постоял год и восемь э, месяцев назад. То, что вы делаете сейчас, это шанс, очень-очень-очень серьезный шанс, который, может быть, предоставляется раз в жизни, что-то исправить. Ребята супер, отличные, отбор есть, офицеры блестящие, поддержка от господина министра, от министерства. Что еще надо? По-моему, больше ничего. Я уверен, что у нас все получится.

Пакний БПЛА може будь-який боєць при собі мати для того, щоб побачити з висоти. От, наприклад, зараз картинку видно з висоти, видно, що відбувається, І безпосередньо керівництво може коригувати певні дії. Ми делаємо. главное, там, там накопляется опыт оптов, который у нас есть. И плюс мы начали формирование управления для...

Жизнь. Пробуем в полевых условиях делать ту модель, которая на теории всегда работала, а на практике не работала. Вот сегодня эта новая бригада сочетает все эти новые методы и, и, и настоящие вертолеты и геликоптеры и беспилотники и все остальное. Вот это то, что мы сегодня здесь видим, это новая бригада новые офицеры, новые стандарты, точнее это стандарты НАТО, новые для нас, но они вообще признаны. Когда у нас будут такие люди, как Гиркин, в следующий раз высаживаться, то будет всегда находиться, э, э, то будет всегда находиться э, такая бригада, которая ликвидирует этого негодяя с, okay. с ДРГ в считанные, в считанные часы. Мы не расслышали, там ребята что-то кричали. Что там кричали? Ребята. Гвардия лучшая! Гвардия лучшая! Гвардия лучшая! Вот все обидно, все обидно. Большой плюс пехоты в том, что она э, может выполнять очень разные задачи, и она не является каким-либо спецподразделением. Она просто пехота. Пехота э, не выиграешь ни одну войну. То есть в конце концов исход войны решает солдат, который поставит свой ботинок в точку X во время Y во время Y. Да? То есть э, только так пехота решает исход войны. Бригада в принципе э, готовится э, регулярная бригада от полутора до двух лет. Но этого времени, к сожалению, у вас нет. Курс молодого бойца у нас э, длится 7 месяцев. 6,5-7 месяцев примерно. В данном случае я думаю, что э, с таких ребят, которые уже были в АТО, которые имеют некий опыт, можно это сделать за 4 месяца. 4 месяца, потому что хоть они имеют некий опыт тактически, э, они не знают ничего. Эта бригада через э, 4 месяца, полгода, когда будет сформированы первые роты, это будет лучшая бригада украинской пехоты. Это однозначно, я вам говорю. Вопрос поддержки. Армии и Нацгвардии, я имею в виду силовых структур, да, я не делаю разницу. Министерство внутренних дел поддерживает бригаду. В принципе, обещает выполнить просьбы, которые бригада... Потому что, естественно, для выполнения задач, которые поставлены перед бригадой, нужны определенные средства, например, мобильные противотанковые комплексы. Например, э, как и говорилось здесь легкие пулеметы или э, марксмены для пехоты. То есть э, некие прицелы, ночного видения, дневного видения. Э, и средства на подготовку солдат должен быть обут, одет, накормлен, э, согрет. и э, то, о чем мы здесь говорим с командирами, да, это командный состав, младший командный состав бригады. Мы с ними, мы их обучаем не только как стрелять, как передвигаться, как э, атаковать противника, а как вести себя с подчиненным. Ведь главный в армии это солдат, а не генерал, не командир, не командироты. Главный в армии это солдат, и все мы здесь находимся для того, чтобы солдат мог выполнить свою задачу. Мы у него работаем, а не он у нас. Основное это то, что штаб каждый вовлечен с самого начала в процесс принятия решения командиром. Не командир сам единолично определяет, в данном случае замысел боя, решение принимает, а все офицеры штаба, они специалисты являются в своей области. И они с самого начала принимают активное участие. Это своеобразный мозговой штурм такой, понимаете, вот как в гражданской жизни называется. Дизайн общий. Создается такая среда, где каждый человек, он действует вместе и эффективность намного больше, чем каждый бы действовал по отдельности. То есть синерджи называется, да? Вот это вот главное отличие. Потому что изначально было так, командир определил решение, если он его определил правильно, мы победили. А если неправильно, мы в очень большой проблеме, может плохо нам будет, понимаете? Здесь возможность ошибки при такой организации работы штаба, она значительно меньше. Говорили о том, что э, вооруженные силы Украины переходят на натовские стандарты. Это стало слово очень заезженное, да, и по сути дела мало кто понимает, что это такое. Так вот, для нас это все очень четко, ясно и понятно. Это прежде всего, что касается штаба, это организационно-штатная структура, процесс принятия решений, организация связи. Для подготовки бойца эта ставка идет на индивидуальную подготовку. Человек должен быть, каждый боец, подготовлен действовать как самостоятельно, так и в составе группы, в составе команды. Но при этом ему отводится инициатива, в том числе даже обыкновенному солдату. Он не винтик в машине, он действующий, действующий элемент, который сам в состоянии принимать правильные решения. Какую ему изготовиться, принять стойку для ведения огня. Командиру отделения, как, в каком боевое построение его отделения или группы. Это то, чего в советской армии не было. Там было все очень просто. 6-8 метров между солдатами, 10-12 метров. Да? 6-8 метров или 10-12 шагов. Развернулись в цепи, побежали. Не справились с взводом, побежали рота. Не справились с ротом, побежали батальоном. Здесь такого не будет. Будем стараться меньшими силами выполнять большие задачи. Здесь просто люди, которые объединены с желанием создать что-то новое и действительно действенную структуру, действующую, которая покажет эффективность ведения боевых действий по-новому. Да? меньшими силами достигать больших результатов. Вот самое главное. Самое глобальное здесь именно полностью доверяют воинам. Вы видели вот тактические упражнения, чтобы разрешили стрелять в движение в нашей армии, это я вообще ни разу не видел. Я больше года отвоевал, и перед каждой именно командировкой нам упали с колена в движение. И здесь такое именно идет сумасшедшее доверие людям, именно полностью не боясь именно взять на себя ответственность, что это просто именно кроме как уважения, ничего именно сказать даже не могу. Именно. А в плане тактической подготовки, да вы что, если бы я умел бы хотя бы 10% того, что я умею сейчас, буквально чуть меньше этого месяца, моя эффективность бы там именно возросла. Ну, раз 100, это однозначно. Гвардия! Гвардия! Гвардия!